нужно снять накладку и нажать на педаль. Тогда вы увидите доводчик и принцип его действия. Снимается очень легко. На педали сцепления установлен такой доводчик на пружине. Крепится он вот таким штоком. Он шестигранный. Для того, чтобы предотвратить проворачивание. Вот здесь появляется износ. Он и подклинивает, не давая педали откинуться в конечное положение. Сейчас покажу, как заклинивает. Место, где нету износа, вращается очень легко. Вот здесь вот начинает клинить. Вот клинит, не дает. Заменить ее можно новую купить, но я сейчас попрошу выточить из этого болта такую деталь. Придется точить головку до такого размера, чтобы она снова зафиксировала педаль. Обратил внимание, что болт у меня твердостью 10,9, но вот эта деталь сделана из мягкой стали, скорее всего 4,8. У меня таких болтов нету 4,8 сейчас. Я принял решение развернуть на 180 градусов и установить обратно. Стояла у меня она вот так. Вот видно, как поцарапалась. Я разверну на 180 градусов и поставлю. Должно работать. Так как положение деталей не меняется, то это может сработать. В доводчике установлена металлическая втулка. И если сделать деталь из твердой стали, то можно испортить вот эту втулку. Я думаю, что специально втулка прочнее вот этой детали, так как деталь заменить легче, чем втулку.